Со второго раза даже чек потух. Доброго дня на канале Ходос Авто, и сегодня у нас с вами очередной пациент. Это Mazda CX-5. Классный, потрясающий автомобиль, удобный городской кроссовер. Но что же с ним произошло? Со слов владельца, основная жалоба – это то, что в диапазоне порядка 3–3,5 тысяч оборотов возникают посторонние шумы в двигателе. Эксплуатировать автомобиль в таком виде, не совсем корректно, это может привести к неожиданному выходу из строя в самый неподходящий момент. Мы позвали Бориса Шаломовича задать ему пару вопросов по диагностике вот этого чудесного автомобиля. Это Mazda CX-5. Запускай! Стучок-то нехороший. Нехороший, отдай немножечко оборот. Чуть-чуть. Не так. До 2000 потихоньку. Ой-ой-ой. Хорош. Глуши! Больше не надо. Хватит. Что скажете, Борис Шаломович? Глуши! Не, здесь это, ребята, только вскрытие должно. И нужно уши надевать, смотреть и слушать, откуда звук идет. Поршень или коленвал? Тут скорее, когда мы выдаем на обороты звук более звонкий, это свойственно коленчатому валу, а на оборотах идет вот такой глухой колокольный. Это и то. Тут надо обязательно вскрывать, и вообще-то его эксплуатировать нельзя и заниматься. Здесь исключительно только вскрытие пока. Не надо делать умозрительных заключений. Поэтому он обратился для того, чтобы мы первоначально провели какую-то диагностику, подтвердили диагноз, определили, в чем проблема, и предложили оптимальное решение этой проблемы. После того, как автомобиль зашел к нам, мы первым делом решили провести эндоскопическую диагностику. Хоть это и не характерно для этих агрегатов, возникновение задиров цилиндров. Проведя эндоскопию этого цилиндра, мы увидели сильнейшие задиры. В принципе, все сходится. Из-за задиров могут возникать посторонние шумы. Я думаю, что те, кто сталкивались с корейскими автомобилями, не понаслышке об этом знают. Также, возможно, причиной постороннего шума является масляная система. Это пыль в масле. Остатки вкладышей видим. На данных агрегатах иногда встречается проблема, что из-за низкого уровня масла происходит повреждение шатунных вкладышей. Произошло это здесь или нет, мы увидим с вами в процессе демонтажа и разборки данного агрегата. Ну что же, вот наше поврежденное сердце потрясающего автомобиля Mazda CX-5. Сейчас мы произведем его полный разбор и дефектовку. И выясним, кто же победил в нашем споре, что же там все-таки стучало. Ну что же, вот мы демонтировали клапанную крышку. Не мы, ее на самом деле демонтировали до этого. На контрактный двигатель установлена была родная клапанная крышка. Здесь стояла клапанная крышка с контрактного двигателя. Что примечательно и вызывает уважение к концерну Mazda при проектировании этого двигателя. Отдельная линия смазки на кулачки распредвала, для того, чтобы у нас происходило обильное смазывание пары трения между рокером и распредвалом. В остальном конструкция довольно-таки типичная. Роликовые рокера, гидрокомпенсаторы, литой
чугунный распредвал и 2 фазорегулятора. Один из фазорегуляторов электронный. Это довольно-таки интересно. Мы его обязательно разберем и посмотрим, как же он устроен и как он работает. Для того, чтобы демонтировать переднюю крышку, нам необходимо сперва демонтировать поддон, потому что нам необходимо зафиксировать коленчатый вал для того, чтобы открутить центральный болт шкива коленчатого вала. Фиксаторов у нас нету, поэтому мы по старой схеме будем использовать чопик деревянный. Нашему прекрасному взору открывается масляный насос с блоком балансированных валов, а также маслозаборник, в котором что-то есть. А есть в этом маслозаборнике, собственно говоря, стружка. Осталось определить, откуда же она. Кстати, попробуем протестировать гайковерт новой фирмы. Такой же маленький, как GTC. Осталось понять, настолько же ли он мощный. Справится ли он с болтом. К сожалению, не справился. Придется по старинке. Возьмем срывник. Люблю запах напалма по утру, да? Ну что же, демонтируем наш передний шкив. Демонтировался легко. В принципе, все выглядит неплохо. Началось небольшое растрескивание резинки. Даже скорее отслаивание краски. В остальном все более чем неплохо. Но это не сильно пользующаяся спросом деталь для данного агрегата. Откладываем ее в сторонку. Перейдем к демонтажу передней крышки ДВС. Установлена она с завода-изготовителя на обильное количество герметика. Ничего такого сверхинтересного и выдающегося в ней нету. Хотя, вру, есть. Смотрите, в блоке цилиндров есть масляный канал подачи смазки. В передней крышке с этого масляного канала есть тоненький-тоненький пропил. Таким образом, у нас получается масляная форсунка, которая подает масло в зону работы передней звездочки коленчатого вала и обильно смазывает газораспределительный механизм. Перейдем к демонтажу фазорегуляторов. Демонтировали болты крепления фазорегуляторов. Теперь открутим планки крепления ГРМ. Планка-успокоитель практически отсутствует выработка. Я считаю, что она в отличном состоянии для двигателя, который, к сожалению, вышел из строя. Теперь демонтируем гидравлический натяжитель. С ним, в принципе, тоже все хорошо. Из проблем, которые с ним бывают, это только когда они забиваются продуктами износа. В остальном это, условно говоря, вечная деталь. Взводится и фиксируется с помощью стопора. Убираем его в сторонку. Демонтируем натяжитель и фазорегулятор с выпуска. На выпуске у нас установлен классический гидравлический фазорегулятор с лопатками. Я думаю, разбирать и изучать его особого смысла нету. Что касаемо натяжителя цепи, тоже нет большой выработки. Считаю, что это весьма неплохое состояние для данного агрегата. Демонтируем второй фазорегулятор, который как раз таки представляет для нас интерес, поскольку он имеет весьма интересную конструкцию управления. Разберем и посмотрим. Обычная роликовая однорядная цепь. Оценить ее состояние, к сожалению, невозможно. Стыд мне и позор, поскольку приобретением инструмента в автосервис занимался, собственно говоря, я. А пятигранного специального торекса у нас нету, и разобрать этот фазорегулятор мы сейчас не сможем. Но обязательно разберем чуть позже, когда я закажу нужный набор бит. Теперь демонтируем нижнюю часть цепи, привод балансированных валов и масляного насоса. Здесь, к слову, цепь Морзе установлена. Демонтируем наш успокоитель цепи. С ним, кстати, тоже все хорошо. Существенного износа не наблюдается. Демонтируем гидравлический натяжитель цепи привода масляного насоса и блока балансированных валов. Довольно-таки простая конструкция, уже без трещотки. То есть он не имеет обратного подпора, так сказать. Сам натяжитель, как видим, в отличном состоянии. Выработка отсутствует. Демонтируем звездочку привода масляного насоса. Демонтируем звездочки привода газораспределительного механизма и привода масляного насоса. Вытащились они, кстати, сразу вместе с сегментной такой массивной довольно-таки шпонкой. Звездочка привода газораспределительного механизма и звездочка привода блока балансированных валов и масляного насоса. Убираем их в сторонку. Снимем масляный насос. Демонтируем
демонтируем наш масляный насос. И что же мы видим? В глухих полостях масляного насоса тоже довольно-таки обильное количество стружки. Поэтому предлагаю его сразу же вскрыть и посмотреть, поврежден ли он. Масляный насос шестеренчатый, классическая конструкция, и видим внутри большое количество наклепа. А это свидетельствует о том, что внутри масляного насоса попадало довольно-таки большое количество стружки, и он поврежден. На ведомой шестерне масляного насоса тоже видим обильное количество наклепа, но при всем при этом практически отсутствуют какие-либо задиры. Ну, производительность масляного насоса под вопросом, есть небольшие задиры с торцев, а внутри самого корпуса все выглядит, кстати, довольно-таки неплохо. Демонтируем наш блок балансирных валов закрытой конструкции. Привод осуществляется с помощью цепи одного из балансиров. Другой балансир с соседним, условно говоря, приводится в действие с помощью косозубой передачи. Почему, кстати, в автомобильной промышленности очень много где используют косозубую передачу? Причина, на самом деле, для этого всего одна. Она банально тише, чем прямозубая. Я думаю, те, кто любит автомобильные гонки и смотрел онборды, когда происходит видеосъемка из кабины пилота, слышал характерный гул. Это, кстати, гудит именно коробка передач, где прямозубые шестерни. Демонтируем нашу масляную магистраль для смазки кулачков распределительного вала. Также демонтируем промежуточный межвальный успокоитель цепи. Откручиваем крышки распределительных валов. Крышки постели распределительного вала впускного. Ну что же, как видим, здесь особо повреждений от стружки нету. Сам распредвал, опорные шейки распредвала также от стружки не пострадали. Крышки выпускного распредвала. Как видим, здесь ситуация немножко хуже. Было небольшое количество стружки, которое сюда бы попадало. Но это не скажется на состоянии этой головки. Это не столь критично, поэтому убираем их в сторонку. Демонтируем переднюю крышку с клапаном фазорегулятора. Осматривать клапан здесь, я боюсь, особого смысла нету, потому что он стоит с контрактного мотора с обломанным разъемом, как мы видим. На контрактном моторе стоит родной с очищенной сеточкой. Демонтируем в сторону наши распредвалы. Теперь мы видим наши роликовые рокера. Классическая конструкция для многих двигателей. Гидрокомпенсатор и наш рокер. В принципе, с ними редко когда что случается. Постараемся их просто убрать, отложить, чтобы они не потерялись, не перепутались. Я знаю другой смешной анекдот. Сидят два кума. Один другому говорит: слушай, кум, я, говорит, не пойму, у меня под ногтями говно или глина? Говорит: бля, дай попробую, на. Бля, кум, говно. Вот я тоже сижу и думаю, откуда в жопе глина, да? Ну что же, вот мы и демонтировали головку блока цилиндров. Что мы видим по камере сгорания? Явно что-то происходило не совсем равномерно, потому что один цилиндр больше покрыт нагаром, другой еще чуть меньше, а крайне нагар практически отсутствует. Уберем ее в сторонку и осмотрим поршневую. Демонтируем нашу прокладку головки блока цилиндров. Явного прогара или пробития прокладки мы не наблюдаем. Убираем ее в сторонку. Что же мы видим? Те самые задиры, которые были нами обнаружены при проведении эндоскопии. Заниматься ерундой, как это любят в интернете, говорить: чувствуешь, поршень болтается? Вот он, стучит. Мы не будем, а вот стучит. Слышишь, Илья Сергеевич? Стучит поршень. Мы все-таки люди взрослые, серьезные, надеюсь. Здесь также мы видим наличие задиров. Тепловые ли это прихваты, или это связано с некорректной работой топливной аппаратуры? Вряд ли работа топливной аппаратуры, потому что форсунки мы проверяли. Да, возможно, был какой-то локальный перегрев двигателя. Поэтому сейчас мы перевернем блок и приступим к демонтажу поршней.
на тоненького, чуть не выпал. Остановился он, кстати, на нагаре, который образуется в верхней части цилиндра. Шатунный вкладыш, не сказать, что сильно изношен, присутствуют небольшие затертости и заполированность. В целом вкладыш неплохой. Установим на место крышку, чтобы она не потерялась и не перепуталась, поскольку здесь колотый шатун. Да на любом шатуне не путать их ни в коем случае не стоит. Осмотрим юбку поршня. Видим задир, как раз таки, который мы видели на цилиндре. Такой вот ажурненькой конструкции сам шатун и поршень довольно-таки с объемным вытеснителем. Связано это с тем, что это двигатель технологии SkyActiv. Убираем его в сторону и демонтируем следующий. Аналогичная ситуация, как и с первыми, ничего критичного или того, что могло бы стать причиной образования довольно-таки большого количества стружки в картере двигателя. Наживляем крышку и осматриваем юбку поршня. Видим большое довольно-таки пятно рабочее и задиры. С ненагруженной стороны только пятно рабочей притертости, с нагруженной стороны еще и задир. Провернем наш коленчатый вал и демонтируем остальные шатуны. Осматриваем шатунные вкладыши с третьего цилиндра. Как видим, тоже все довольно-таки неплохо, ничего критичного. Наживляем крышечку нашу на место. Ну, аналогично с четвертому. С ненагруженной стороны просто пятно износа, с нагруженной стороны довольно-таки большое количество задиров. Закоксованное маслосъемное кольцо, как на всех. Ну, вообще конструкция поршневых колец довольно-таки ажурная. Как видим, огневой пояс довольно-таки небольшой. Само кольцо, вероятнее всего, где-то 1,2, 1,2, 1,5 либо 2 миллиметра. Несмотря на то, что многие любят наборные маслосъемные кольца, а не коробчатые, здесь установлено как раз таки наборные, но все равно закоксовано. Ну что же, демонтируем крышку второго шатуна, и вкладыша мы здесь не обнаруживаем. Крышка имеет характерный темный цвет. Это свидетельствует о том, что она подвергалась термическим нагрузкам. А вкладыш наш находится на шейке коленчатого вала. Что же у нас произошло? Владелец жаловался на то, что у него при подъеме в горку периодически промаргивало давлением масла. Вероятнее всего, этот вкладыш просто-напросто прихватило к шатунной шейке и провернуло. Но провернуло настолько аккуратно, что он просто работал по нижней головки шатуна и при всем при этом не издавал сильных шумов, а только на определенных режимах. И владелец даже успел некоторое время поэксплуатировать свой автомобиль. Ну, собственно говоря, что и требовалось доказать. Цвета перегрева на самом шатуне, на крышке шатуна. Наживим их на место, хотя это уже не имеет особого смысла. Юбка поршня. Кстати, образование вот этих вертикальных полосок и точек на юбке — это свидетельство того, что в масляный клин между цилиндром и юбкой попадала грязь, которая как раз-таки являлась продуктом износа с шатунной шейки. Ее просто-напросто забрасывало вверх по стенкам цилиндра, и поршень потом ее пилил. Демонтируем постель коленчатого вала. Осматриваем коренные вкладыши и видим, что с ними у нас в принципе все довольно-таки неплохо. Убираем ее в сторонку. Вот наш красавчик коленвал. И вот наши ошметки вкладыша шатунного, размазанные по стенке обильно. Вот, кстати, стык двух вкладышей. Одна половинка шатунного вкладыша. Демонтируем вторую с помощью зубила. Ну что же, вынужден признать, что оказался я не прав, поскольку никакого прихвата и приварки вкладыша к коленчатому валу не было. Его просто-напросто провернуло. Сперва относительно коленвала пошел износ, потом относительно нижней головки шатуна пошел износ. Видим следы от тепловой нагрузки, как начало выдавливать материал вкладыша. Именно эти ошметки мы и находили в картере двигателя. Поэтому, вероятнее всего, это все. Сейчас мы проверим коленчатый вал на биение и попробуем визуально оценить, вдруг нам попадется какая-нибудь трещина.
Начнем, пожалуй, с самого интересного, с проверки биения на коленчатом валу. Что же у нас там есть? А есть у нас здесь без малого почти рекорд, полмиллиметра. Вал деформирован очень сильно. И ремонт такого коленчатого вала, шлифовка в ремонтный размер уже не представляется возможным, потому что при шлифовке мы будем шлифовать с одной стороны, а с другой у нас даже не будет происходить съем материала. Поэтому вал этот можно смело отправлять в помойку. Давайте сейчас еще интереса ради проверим диаметр шатунной шейки. Вот наш номинальный размер 50 мм минус сотка. И изношенная шейка у нас имеет износ порядка 20 соток, даже чуть меньше, там 18-19. Но вал однозначно отправляется в помойку. Ну и открутим наш масляный фильтр. И не интереса ради, а хейта ради вскроем его нашей приспособой. Вскрыли наш масляный фильтр. Кстати, уже довольно-таки большое количество стружки. Демонтируем наш фильтрующий элемент. Внутри корпуса масляного фильтра тоже большое количество стружки. Причем это та стружка, которую масляный насос благополучно схавал. И, собственно говоря, что мы видим внутри ламелей масляного фильтра? А тут у нас блестки. Запахло Новым годом. Ну что же, вот мы готовы подвести итоги нашего анатомического театра. Причина выхода из строя этого агрегата, в принципе, была понятна практически с самого начала. Нам нужно было лишь подтвердить диагноз. Диагноз подтвержден, обнаружено большое количество стружки и крайне сильное повреждение коленчатого вала. Ремонт данного агрегата возможно было бы выполнить, но это было бы не совсем целесообразно, поскольку нам потребуется замена коленчатого вала. Возможно, потребуется ремонт постели блока цилиндров, потому что полмиллиметра деформации не всегда проходят без следа для блока. Потребовалась бы замена шатуна, вкладышей, росточка блока, либо гильзовка, и это вышло бы совсем в другой бюджет, нежели установка контрактного мотора. Ну что же, вот и после небольшого тест-драйва работа двигателя явно выровнялась. Системы все у нас прокачались, топливная система прокачалась. Из посторонних шумов, ну не совсем посторонних шумов, у нас осталось только то, что цокает НВД и форсунки. Но это абсолютно нормально для такого агрегата. В остальном работает ровно. Практически отсутствуют какие-либо вибрации. В целом, считаю это достойным результатом. Сейчас еще дополнительно прогреем до рабочей температуры, проверим уровни всех технических жидкостей, проведем несколько тест-драйвов и будем готовы выдать этот автомобиль его клиенту. Спасибо за уделенное время. Надеюсь, вам понравилась наша работа. Пишите комментарии, ставьте лайки. Дизлайки, к сожалению, теперь нельзя ставить. Но пишите гневные комментарии. Пускай будет так. Спасибо. До новых встреч.